Здравствуйте! В эфире Абхазского телевидения еженедельная программа «Суть дела». Позади первый тур парламентских выборов, и в 12 округах уже есть победители. Процесс прошел в спокойной атмосфере. 39 международных наблюдателей следили за тем, как проходили выборы. В том числе были представители из Приднестровской Молдавской Республики. И у нас в гостях сегодня представитель, наблюдатель от этой республики. Будем мы говорить о том, как прошли эти выборы и также какой резонанс эти выборы имели за пределами нашей республики. Гарий Сергеевич, здравствуйте, я рада вас видеть в нашей студии. Добрый день. Ну, в первую очередь хотелось бы спросить у вас, как вы можете оценить вот итог первого тура выборов в Народное собрание? Вы знаете, вот международные наблюдатели от Приднестровья были представлены 4 людьми, которые приехали с Приднестровья. Один из них мы имели возможность посмотреть, где в день голосования посетить более 20 избирательных участков. И на всех избирательных участках мы увидели доброжелательность, мы увидели, что люди шли на выборы, никто их не подстегивал, они шли осознанно, и выборы прошли очень хорошо. Вообще все события такого масштаба имеют резонанс и за пределами республики. Я хочу вам предложить посмотреть обзор некоторых российских и зарубежных СМИ о событиях 12 марта. Прошу. События в Абхазии, тем более такого масштаба, как выборы в Народное собрание, приковывают внимание не только местных СМИ, но и зарубежных. К примеру, в материале русской службы BBC пишут о том, что выборы в республике проходят без эксцессов, несмотря на то, что называют Абхазию отколовшейся от Грузии. Учитывая результаты референдума, который прошел в республике летом 2016 года, когда явка избирателей составила всего 1% населения, многие эксперты делали неутешительные прогнозы и относительно парламентских выборов. Несмотря на это, 12 марта был не только преодолен необходимый барьер явки избирателей. В отдельных округах проголосовало почти 70% населения. Это свидетельствует об интересе к результатам избирательной кампании. Своеобразный тест на политическую состоятельность Абхазия прошла в очередной раз успешно. А вот Грузия назвала процедуру голосования попыткой легитимации оккупационного режима. Об этом сообщает российское издание «Коммерсант.ру». В то же время издание опубликовало и высказывание главы миссии наблюдателей от ЦИК Российской Федерации Василия Лихачева, в котором говорится, что проведенные выборы находятся в полном соответствии с действующими международными избирательными стандартами. Несмотря на то, что за депутатское кресло боролись и еще во втором туре будут бороться представители различных политических сил, наблюдатели на выборах отметили, что они проходили в спокойной обстановке, и это нашло отражение в материалах большинства российских средств массовой информации. Республика сравнительно молодая, да, и любые выборы, они являются таким своеобразным тестом на состоятельность, на прочность государственных институтов. Вот в этом смысле Абхазия в очередной раз доказала, что мы можем проводить достойно, с соблюдением всех норм международных выборы. Как вы вот можете это прокомментировать? Все наблюдатели, а мы общались друг с другом, со всеми делегациями, они в один голос отмечали высокую активность, это первое, вы уже и в сюжете было сказано, и второе, самое главное, то, что никто не мешал волеизъявлению людей, никто ничего не навязывал. Люди приходили на избирательные участки самостоятельно, была доброжелательность. Могу привести пример, скажем, мы как-то прибыли на один из участков, в первом избирательном участке в новом районе, там помещение небольшое было, большая часть людей, они находились на первом этаже, потом по очереди проходили и голосовали. Никто не ропотал о том, что вот здесь не созданы те условия, которые были бы необходимы. Второе, вместе находились одновременно практически и наблюдатели от разных кандидатов, и они дружественно разговаривали, и никаких эксцессов не было. Я считаю, что выборы в Абхазии не только сегодня, они с каждым разом все лучше и лучше, и народ доказывает, что государство состоялось. Если государство не состоялось бы, конечно, и выборы были бы другие. А интересно, кстати, послушайте мнение российских политологов о результатах первого тура выборов. Один из авторитетных российских экспертов, Сергей Маркедонов, дал нам интервью по скайпу. Я хочу вам сейчас предложить посмотреть отрывок из этого интервью.
Во-первых, выборы нынешние повторили во многом конфигурацию выборов пятилетней давности 2012 года. Я напомню, что тогда спикер парламента не прошел в новый состав. И сейчас то же самое. Валерий Ганба, человек, у которого, наверное, самый большой депутатский стаж, не прошел. Многие тяжеловесы, скажем, оступились. Ну вот Сергей Миронович Шамба, один из известных примеров. Была большая интрига с возвращением в абхазскую политическую жизнь Александра Анкваба, экс-президента, потому что это совершенно новый прецедент. Никогда в республиках постсоветского пространства президент, который покидал свой пост, не возвращался на депутатскую должность. Анкваб уже будет депутатом. Как дальше сложится его карьера, пойдет ли он на пост спикера, получится, не получится, это тоже интрига, она еще сохраняется. В любом случае, борьба еще предстоит интересная, и, наверное, парламент будет, ну, скажем так, достаточно таким разношерстным, и появляются новые персонажи. Новые персонажи, менее раскрученные, менее известные. Ну вот я, наверное, из молодых таких интересных политиков назвал бы Алмаса Джапуа, да, лидера партии Айнар. Айнар новая партия, относительно новая, да, и этот политик, ну скажем, не так на слуху, как тот же Шамба, безусловно, да, или Чирикба, например, да, то есть люди, уже имеющие авторитет и так далее. Ну, плюс у вас есть своя традиция. Я напомню, что в прошлых созывах, например, не проходил Нукзар Ашуба, у которого за плечами было 2 спикерства, или Константин Азган, да, человек, который был вообще у истоков Абхазии в позднесоветские, там, начало постсоветского периода и так далее. То есть с одной стороны высокий уровень конкуренции, с другой стороны определенная усталость от известных персонажей, запрос на новые лица. Ну и вырастает новое поколение, и это тоже мы будем видеть, я думаю, постепенно. Вот это омоложение политики, когда будет не воевавшее поколение приходить, по крайней мере, другое. Мы в программе еще раз вернемся к комментариям Маркедонова. Интересное мнение он высказал о том, что политика молодеет. Как вы думаете, в чем причина и вообще как это скажется, на ваш взгляд, на работе этого органа Народного собрания? Кроме того, что я представляю Приднестровье, я и гражданин Абхазии, мне, конечно же, всегда было интересно следить за теми процессами, которые происходят в республике. Да, на самом деле политика молодеет. Среди нынешнего состава уже избранных и те люди, которые вышли во второй тур, на самом деле много молодых людей, которые практически не имеют политического опыта, не имеют опыта, скажем, работы в парламенте, но при всем том есть уверенность, что они, конечно, научатся. Я бы хотел сказать, вообще Абхазия, конечно, выдвигая на какие-то должности, иногда у нас нет времени долго учиться. Желательно было бы, чтобы избиратель в будущем подумал о целесообразности голосования за того или иного кандидата. Не потому, что он плохой, я не это имею в виду. Я имею в виду его политический опыт и его образовательный уровень. Сегодня, к большому сожалению, за бортом оказались несколько человек, которые бы принесли огромную пользу. Скажем, Вячеслав Чирик, уже было отмечено, тот же Сергей Миронович Шамба. Не потому, что они там немножко постарели, но, может быть, они не совсем активно работали с электоратом. Я думаю, что те депутаты, которые сегодня были в этом созыве и не прошли, они сделают для себя какие-то выводы. Их нельзя списывать, они должны еще приносить обществу пользу. Тот же Сергей Миронович еще, наверное, принесет, и Ганба принесет, и Чирикба принесет большую пользу своему государству. А скажите, эта тенденция, политика молодеет, это только для нас свойственно или это свойственно еще и для других, может быть, постсоветских стран? Вы знаете, если сравнить, я сейчас представляю Приднестровье. В Приднестровье тоже очень активная молодежь. Молодежь, которая сегодня не то, что просто хочет прийти во власть, а она хочет прийти во власть и привнести в эту власть свои какие-то изменения. Мы же по-разному думаем. Старшее поколение молодого, вы сейчас моложе меня намного, и, скажем, на одни и те же вещи мы с вами будем смотреть разными глазами. Конечно, если у меня спросить, тот возрастной ценз в 25 лет, я считаю, что депутат в 25 лет еще не состоялся. Конечно, ему нужно поработать в своей профессии, набраться жизненного опыта. Планка должна быть, наверное, и повышена. Насколько, как вы думаете, надо повысить этот возрастной ценз? Хотя бы на 5 лет еще.
Грузия, естественно, сразу отреагировала на результат первого тура выборов. Была также и реакция военного блока НАТО на это. Их точка зрения не изменилась по Абхазии. Хотелось бы, чтобы вы тоже прокомментировали. Я думаю, что пресс-службы этих органов еще до выборов у них была заготовлена заготовка, и они могли эту заготовку запустить. Что бы ни проходило, как бы ни проходило, не только в Абхазии, а вообще непризнанных государствах, конечно, будет одна оценка, что выборы незаконные, что это оторвавшиеся там от республики территории, и все, что происходит в этих территориях, незаконно. Но на самом деле, конечно же, те люди, а абсолютное большинство людей, не чиновники. Я бывал в составе абхазской делегации, долгое время был в переговорном процессе. Мы бывали в европейских странах, встречались с разными людьми, с учеными встречались. И всегда они в один голос говорили: вы знаете, вы правы. Право народа на самоопределение, оно существует, оно определено. Не только за рубежом. Я могу сказать, что мы были в Тбилиси в составе делегации, скажем, 10 лет тому назад. Встречая нас в стенах ООН, некоторые грузины говорили: вы знаете, абхазы, вы правы, но заявить о том, что вы правы, мы еще не можем. Приблизительно такую же точку зрения высказал Сергей Маркедонов. Я еще раз хотела бы вернуться к его комментарию. Мне кажется, что тест на политическую состоятельность, он важен прежде всего для людей, которые живут в Абхазии. Если в результате этих выборов к власти придут более ответственные, более, скажем, серьезные политики, склонные к некой солидарной ответственности, а не просто сиюминутной конъюнктуре, да, и это важно. Что касается НАТО, ну вы поймите, НАТО это бюрократическая структура, довольно большая и громоздкая, да, она не вникает в нюансы. По большому счету, ваша внутриполитическая динамика НАТО не интересует. Мне кажется, что важно здесь говорить о какой-то серьезной экспертной оценке, если говорить о внешних, скажем, актах. Есть, например, довольно известный специалист по исследованию постсоветского пространства и политических систем постсоветского пространства, профессор Дублинского университета Дона Каубакхури. Да? Он регулярно пишет в том числе о выборах в Абхазии. Есть известная специалистка по де-факто государствам Нина Касперсон, которые, в общем-то, дают достаточно неплохую оценку абхазским выборам. Ну, можно еще привести, например, известного эксперта фонда Карнеги Томаса де Ваала. Да, конечно, он говорит, так сказать, с точки зрения грузинской целостности, но в его трудах масса тезисов о том, что в Абхазии есть развитое гражданское общество и так далее. Что касается Грузии, ведь я про это говорил с грузинским коллегам, могу повторить это везде, что, наверное, в этом и была большая ошибка Грузии еще в 90-е, что, собственно, внутренними процессами в Абхазии в той же степени в Южной Осетии не интересовались. Эти территории интересовали прежде всего с точки зрения конфликта элит, вот так сказать, собственно, грузинских интересов. Признают многие эксперты, что действительно выборы у нас проходят в правовом русле, в спокойной атмосфере. Вы знаете, так получилось, что на эти выборы приехали фактически только друзья. Но выборы прошлые, здесь присутствовали представители и дальнего зарубежья, Франции там, и других стран. На самом деле эксперты всего мира, которые бывают здесь, они всегда отмечают высокий уровень подготовки выборов. Вот и сегодня, хотя пришел новый председатель Центральной избирательной комиссии, который проработал всего 3 месяца. И новые избирательные комиссии появились, это участковые и окружные комиссии. Но при всем том, за этот период времени они проделали огромнейшую работу. И профессиональный уровень, он не ниже, чем где-то в признанном государстве с 200-летней демократией. Поэтому как бы не отмечали наши оппоненты, но как бы они ни говорили, Абхазия состоялась как государство, признана рядом государств, поэтому как субъект международного права, и в Абхазии выборы проходят на самом высоком уровне. Я думаю, даже Америке можно позавидовать нам. Вы посмотрите, как прошли президенты выборы президента, по сей день протестные акции проводятся, а у нас в Абхазии абсолютно спокойно. И несмотря на то, что была конкуренция. Я знаю, скажем, в некоторых округах кандидаты, которые проводили предвыборную агитацию, были случаи, когда они одновременно вместе шли к избирателю и говорили, и это даже и в эфире абхазского телевидения звучало, они говорили:
Нам не важно, кого вы выберете, нам важно, чтобы вы сделали свой правильный выбор. И это, я думаю, что высокая активность самих кандидатов и понимание ситуации. А, кстати, вот то, что в первом туре избрано всего 12 депутатов, это повторение выборов предыдущих парламентских выборов. Потому что тогда тоже был второй тур выборов, и еще один вот эксперт Николай Трапш прокомментировал этот момент. Давайте послушаем. Главный итог в том, что абхазский народ действительно совершает осознанный выбор. Вот если бы в первом туре победили во всех округах однозначно и все выборы были завершены, скорее тогда можно было бы сказать, что это была такая процедура демонстрационная. А так мы видим демократический процесс в развитии. Другое дело, что в Абхазии демократия еще очень молодая, поэтому претендентов слишком много. Если мы говорим о развитых демократиях, там участвуют 2-3 кандидата, и между ними ведется борьба. Здесь это издержка роста, то есть что такое большое количество депутатов, кандидатов в депутаты претендует на места в парламенте. Есть, конечно, свои проблемы, то есть об этом говорилось и журналистами, и представителями экспертного сообщества, что много очень толковых и грамотных кандидатов сконцентрировано в одних и тех же округах. А в других округах конкуренции вот такой интеллектуальной, может быть, не хватает. Но это, опять же, связано с тем, что избиратели обращают внимание на тех, кто готов работать по их проблемам конкретным. То есть здесь тоже нельзя увидеть какой-то опасного отступления от принципов демократии. То есть это нормальный процесс, на мой взгляд. Явка избирателей в разных округах была разная. Как это можно объяснить? Вы знаете, в целом высокая, да, если средние показатели на самом брать. деле мы, международные наблюдатели от всех делегаций отметили высокую активность избирателей и процент высокий. В отдельных округах там 32, 35, 37%. Если вы у меня... Это высокий показатель вообще? В мире, да. В Абхазии у нас показатель всегда был больше. Но есть причины. В каких округах высокие показатели, а в каких, если сделать анализ. Вот я для себя делал следующий анализ. Скажем, в спальных районах, а спальным районом у нас является, скажем, новый район. Там не такой высокий показатель. Есть еще послевоенный период, часть людей, которые были прописаны в одном месте, проживали в другом месте. И многие до сегодняшнего дня, они находятся, скажем, в списках в одном округе, а проживает далеко. Вот живет он в Сухуми, а прописан он в Горчели. И всегда, конечно же, возникает вопрос, почему он не всегда может попасть в свой округ. Вот я, например, 7 месяцев тому назад выписался с одного округа, переехал прописку сделал в Гудаутском районе. Проживаю в городе, сегодня в настоящее время в городе Сухум. Приехал на избирательный участок в Гудауту голосовать, меня в списке не было. Внесли в дополнительный список, ничего страшного в этом нет. Внесли, я проголосовал. Приехал в Сухум, и так получилось, я с международными наблюдателями был в том округе, где я обычно голосовал, и вечером вдруг мне звонок: а ты что, игнорируешь выборы? Я спросил: а почему же? А ты внесен в список по этому округу. Значит, получается двойной учет. Вот я в одном месте внесен, меня оттуда я не пришел, меня никто туда не вычеркнул, и в конечном итоге я по дополнительному списку... Вполне могли проголосовать еще раз, допустим. Не могу. Почему? Потому что за степень защиты мой палец промаркировали. 2 раза я не могу. Потом второе, комиссия, когда подходит человек, если он даже внесен в список, они обязательно смотрят прописку, если не прописан, тебе не дадут бюллетеня. Это... В этом отношении четко. Двойное голосование исключается. Я говорю о том, что количество людей, внесенные в списки, и на самом деле истинное количество людей не совпадают. И еще один такой момент. Я почему это знаю? В бытность, когда был в Центральной избирательной комиссии с 1994 года по 2003 год, являлся членом Центральной избирательной комиссии. И вот в тот период тоже составлялись списки и так далее. Вы помните, был в 1995 году, по-моему, если я не ошибаюсь, за первый закон о гражданстве, потом второй закон о гражданстве. И представители нашей диаспоры, которые проживают за рубежом, которые проживают, скажем, в Северном Кавказе, в Москве, они имели возможность получить национальные паспорта.
абхазские паспорт. Все с удовольствием получили этот паспорт, гордятся, что они являются гражданином этой республики. Вместе с этим паспортом турецкая диаспора, скажем, получала и прописку в гостинице, которая принадлежала комитету по репатриации. Они все внесены в списки. Получается, что процент явки, если он у нас где-то про 60%, я думаю, что это намного больше, и это фактически абсолютное большинство людей, наших граждан, они осознанно приходят на избирательные участки, в отличие, скажем, от тех же граждан, которые проживают в других европейских странах. 25% явки там высокие. Для нас 25% это низкий процент. Но 40%, когда говорят, это, конечно же, не 40, далеко не 40, это более 50%. А вот эти проблемы, о которых вы сейчас говорите, в будущем, вот через 2 года нам предстоят президентские выборы, эти вопросы надо отрегулировать к тому времени? Они как-то могут повлиять на итоги выборов президентских? Я еще раз говорю, что так как я в 2 ипостасях, как представитель Приднестровья не имею права вообще эти вопросы обсуждать, а как гражданин Абхазии, конечно же, вот я с собой принес избирательный кодекс Приднестровской Молдавской Республики. Вот здесь, в этом кодексе, в одном законе объединены все выборные дела. Это выборы в местные органы, выборы в Верховный Совет, выборы президента, проведение референдума республиканское, проведение местных референдумов. Все четко прописано, кто, что, за что отвечает и так далее. Я думаю, сегодня надо Абхазии тоже думать о едином законодательстве. Второе, надо прописать четко, кто имеет право составлять списки, как имеет право, каким образом. Скажем, если в Приднестровье органы власти, это, скажем, нотариат, это паспортные визовые службы, это Министерство юстиции, те, которые сидят в тюрьмах там, и так далее, те, которые решением суда определена их дееспособность, в месяц 1 раз, согласно этого законодательства, представляют сведения в горрайорганы. Горрайорганы составляют общие сведения, представляет Центральную избирательную комиссию. Центральная избирательная комиссия все это регистрирует, и в конечном итоге тогда вот этих вопросов у нас не будет. Я думаю, что к законодательству о выборах надо возвращаться не тогда, когда выборы начинаются, а на следующий день, после того, как подведены итоги, они показали те недостатки, которые имеются в законодательстве, и надо их исправлять. Если вообще говорить о будущем, то есть разговоры вообще вокруг того, что вот в парламенте нет квот для нацменьшинств. Это вот в средствах массовой информации сейчас бурно обсуждается. Ваше вот видение этой проблемы? Вы знаете, они фактически у нас были, только не прописаны. Не оформленные. Да. Это было, скажем, в выборах 94 года, 99-го, там, до 2000-х годов и так далее. Вы все, наверное, прекрасно помнят, вот по избирательному участку на Маяке, номер сейчас я не помню, там обычно выставлялись русскоязычное население. Там был то ли Щук депутатом парламента, то другие странички и так далее. Чем это было вызвано? Это было вызвано как раз тем, чтобы в парламенте были представлены все представители наций и народности, проживающие. Скажем, если абхазу легче избраться, потому что у нас большинство, а русскоязычное население разбросано по всей территории. И нет такого округа, где проживают только этнические русские, или есть районы, где большая часть, скажем, армянской части населения, там проще. Но я думаю, что эти вопросы не только можно там квотировать или не квотировать. Вы знаете, вообще надо, наверное, продумать в будущем, систему надо менять выборов. Имеется в виду, сейчас у нас мажоритарная система, а переходить к смешанной системе. Если вот об этом сегодня уже прописывать в закон, то в течение 5 лет будет возможность поднять престиж партии, которая работает в республике. Когда будет партия выдвигать по списку своему, конечно же, она будет уже и по национальному составу учитывать эти моменты, и тогда о какой-то квоте вообще вести речи нет необходимости. Этот вопрос будет автоматически снят. Очень много полемики шло, как отозвать депутатов, там, возможно ли это делать и так далее. Вот в этом законе Приднестровском это четко прописано, как это делать. Когда хороший закон
будет написан, тогда все вопросы, которые ставила общественность перед выборами, эти вопросы будут сняты. Понятно. Вот о квотировании еще и высказался наш эксперт Сергей Маркедонов. Еще раз вот в итоговую часть его интервью предлагаю вашему вниманию. Я не считаю, что вопрос квотирования должен решаться на, так сказать, на уровне или формате пресс-конференций, митингов или каких-то сюжетов. Да, это вопрос очень серьезной работы. Работы интеллектуальной, работы законодательной. С моей точки зрения, это лично мой взгляд. Наверное, если бы в Абхазии мажоритарная система была дополнена, скажем, партийной, смешанная система, это позволило бы, допустим, по каким-то партийным спискам русских кандидатов и армянских, и, кстати, мигрельских проводить. Да, у меня бывали часто жаркие дебаты с вашими коллегами насчет Гальского района. Если, мне кажется, в Абхазии заинтересованы в том, чтобы там не возникало каких-то неприятных моментов, нужно разработать стратегию интеграции. Ну, пусть не всем сразу паспорта, пусть поочередно, но эта проблема должна решаться. Люди, которые там остались, они должны быть интегрированы в абхазское общество, и в том числе в политические и экономические структуры. Это решает наперед вопросы стабильности. Это решает наперед многие вопросы, связанные с предсказуемостью политики в Абхазии. В общем, он повторил ваши слова и ваше мнение о том, что переход от мажоритарной к смешанной системе позволит вот этот вопрос о квотировании снять. И завершая беседу, хотелось бы мне поговорить еще об одном важном аспекте. Все эксперты и наблюдатели отмечают особенность выборов в Абхазии, то, что наши избиратели голосуют не за конкретные какие-то идеи, партии, а вот за отдельную личность. И мнение психолога хотела бы вам предложить. Ну, я думаю, что мотивация разная у всех. В основном, конечно, люди идут и выбирают того кандидата, которого, возможно, заранее либо знакомы, либо тут, возможно, играют родственные связи какие-то. Или я вот слышала несколько таких вариантов, когда человек буквально за день до выборов, прослушав и посмотрев по телевидению абхазскому программу, и очень заинтересовался данным или тем или иным кандидатом. И его выбор был переориентирован на новую кандидатуру. То есть достаточно от того, насколько как действительно будут убедительны сами кандидаты при выступлениях со своими программами. Возможно, это тоже будет такой мотивацией для того или иного выбора. Пиар-технологии, они работают везде. И Абхазия тут чем-то особым не отличается. Другое дело, что если политтехнологи при подготовке к выборам, да, учитывают местный контекст, потому что мы знаем много случаев, когда какие-то, допустим, стандартные пиар-технологии, они не сработали здесь. То есть нужно все-таки учитывать и адаптировать к местному контексту, к нашему менталитету. Может быть, это неправильно в том плане, что мы сегодня настолько хотим перемен в плане и быта, что люди очень-то часто реагируют на это. Если где-то положили асфальт, они говорят: ура, мы проголосуем за этого кандидата. Хотя это не работа парламентария, да, как бы его работа писать законы. В общем-то, такой подход избирателя к выборам, как вы думаете, может сказаться на работе органа? С одной стороны, один вопрос. И последнему вопрос о том, есть такое мнение, что пиар-технологии современные у нас не работают. Как вы думаете, так ли это на самом деле, или нам какие-то специфические все-таки технологии здесь все-таки могут работать? Как вы думаете? Значит, по первому вопросу, чем вызвано все-таки вот что население наше думает о том, а что мне сделают в первую очередь. Это, мне кажется, это моя точка зрения, это не только нашей ментальности какой-то особой, нет, это вызвано прежде всего, избиратели теряют связь со своим депутатом. Депутат там часто не бывает, депутат не рассказывает о своей работе. Средства массовой информации, да, иногда показывают там, как работает наш парламент, но депутат избиратели не знают, вот конкретно их избиратель, а что сделал он, чтобы вот этот закон подготовить и так далее. Если бы больше связь была обратная, если бы на избирательных участках оставались бы какие-то пункты, где от кандидата, сам от депутата, сам депутат или его помощник встречались бы с людьми и рассказывали, тогда было бы немножко другое. Это как бы в первой части. Вообще пиар-компании играют большую роль.
но не всегда, как было отмечено, знаете, они не срабатывают. Те люди, которые занимаются вообще профессионально выборами, они берут за основу, скажем, к нам приглашают российских политтехнологов. Российские политтехнологи, они знают ментальность российского избирателя. Чаще всего, на самом деле, эта ментальность абсолютно разная. В качестве примера могу привести один из кандидатов в президенты, будучи на встрече, это давняя история, будучи на встрече в одной большой организации, где работает более 1000 человек, сказал: вот вы, там есть среди вас много людей нечестных, непорядочных и так далее, вот если я стану там президентом, я вас всех уберу. Он автоматически отсек этих людей от себя. Конечно, пиар-компании или его команда это может таким же образом неправильно сделать. Посоветовали пиар-технологи, скажем, российские. В российском округе на избирательном участке голосуют 200 тысяч человек. У нас в лучшем случае 5000. Из 5 приходит 2000. 2000 человек избирают. Когда 200 тысяч, а в процентном отношении там в этом округе проживает всего-навсего 1% от того числа, который критикует, скажем, административные органы и так далее, это не играет большой роли. Но главное, они слышат, что он будет вести с коррупцией борьбу и так далее. А здесь у нас немножко пиар-технологии другие. Поэтому, конечно, должны быть свои пиар-технологи местные, они должны учиться. Если хороший местный пиар-технолог проработает, я знаю, как-то связывался с какими-то людьми, они легко выигрывают. В России и в других странах серьезные социологические исследования проводят. Даже подкрепляется это все какими-то исследованиями. Но у нас такие исследования пока что в стране не проводили. Значит, тогда я могу сказать, что представительство Приднестровья, когда была предвыборная кампания президентская, только-только началась, мы провели опрос общественного мнения. Нами никто не запрещает, мы согласовали вопрос, и опрос общественного мнения тогда показал 42% до того, как кандидаты уже обозначились, но еще не были зарегистрированы, 42% проголосовало бы за Хаджинба тогда. И ближайший его соперник имел только 21%. Вот эти опросы подтверждаются. Конечно, надо проводить опросы. Там много работы, не только опросы. Опросы вот по телевидению, вот в соцсетях были проведены опросы там, по одному кандидату. И эти опросы показали, что от 58 там 59%. И на самом деле во время выборов показала погрешность всего 6%. Прогрессность вот бывает в 10%. Поэтому или опросы, которые проводятся, экзит-полы, когда вышли, сразу посчитали, они же подтверждаются. Выборы – это наука. И к выборам надо подходить научно. Это я имею в виду, государство должно подходить, а те люди, которые внизу занимаются, там, избирательной комиссией, они должны при хорошем законе организовать хорошее выполнение своих функциональных обязанностей. И, наконец, вот завершая нашу беседу, итог хотелось бы от вас услышать. Выборы были организованы очень хорошо. Выборы прошли по высокой активности населения. И есть уверенность, что и второй тур пройдет таким же образом. Самое главное, вот здесь мы не почувствовали, что население разделено. Вот я хотел бы думать, что также мы неразделенно дойдем до конца, а потом уже политические дискуссии уже при выборах там руководящего состава. И дай Бог нам бы всем, чтобы те депутаты, которые будут избраны, они были бы в первую очередь государственниками. Спасибо, что нашли время прийти к нам. А нашим телезрителям я напоминаю, что у нас в гостях был наблюдатель от Приднестровской Молдавской Республики на выборах в Народное собрание Абхазии Гарри Купалба. А я прощаюсь с вами до следующей недели.